преддверие памяти Владимира Набокова. Перед тем, как бабочкою стать, я лежу, и кокон душно-сладкий обвивается вокруг тетрадки. Не пошевелиться мне, не встать, золотистого луча дождусь, чтобы уже ни слухом и ни зрением, но глухонемым стихотворением в белизне слепящей растворюсь. Здесь черта, и чутким хоботком я во сне нащупаю удары. Здесь, где в сердце брызжет сок янтарный, и проснусь неведеньем, влеком.